Просто потрясающее, замечательное кино. Да, и начинается наше представление. Это первая глава театрального хореографического мультимедийного действия. Ее также можно назвать «Добро пожаловать в Казань». Сегодня Казань — современный европейский город, но что мы знаем об истории Казани? Ведь история насчитывает тысячи лет, и посему жителям города есть что рассказать о себе всей планете. Казанская глава нашего представления поделена на несколько новелл, которые повествуют о разных вехах в истории города. О легендах и фактах, из которых, собственно, и складывается историческая летопись Татарстана. Казань славится почтительным отношением к своей истории, и сегодня мы увидим яркое тому подтверждение. В этом эпизоде принимают участие 384 артиста, в том числе 120 барабанщиков, которые, вы заметили, они стоят в воде. Вот одна из легенд о рождении Казани. В ней говорится о том, что границы города охраняет крылатый дракон Зеланд. По древнему поверью, Зеланд обитал на горе у реки Казанки, близ ее впадения в Волгу, где сейчас и раскинулась современная Казань. Зеланд изображен на современных гербе и флаге Казани. В общем, Зеланд — дракон заслуженный, авторитетный и совсем не страшный. Но мне кажется, дракон Зеланд уже покинул стадион или его покидает, а действующими лицами становятся золотые люди. Это жители древней Волжской Булгарии. Они как будто сходят с каменного барельефа. Волжская Булгария — это государство, существовавшее в Среднем Поволжье в X-XIII веках. О нем по летописным источникам известно не так уж и много. В настоящее время выявлено более 2000 булгарских памятников, среди них примерно 190 городищ. Большинство относится к домонгольскому периоду. Но самое важное, что преобладающая часть памятников булгарского времени находится на территории современного Татарстана. Население Волжской Булгарии составляли тюркоязычные племена. В XIII веке территория Волжской Булгарии вошла в состав Золотой Орды, хотя еще долго продолжались волнения в крае, а монголо-татарам не раз приходилось усмирять непокорных булгар. Но впоследствии единым культурно-политическим центром волжских булгар стала Казань, и окончательно укрепилось новое название прежнего государства — Казанское ханство. Вот в нашем представлении Волжская Булгария видится золотым городом мастеров, которые достигли совершенства в своих ремеслах и стали предтечей современного татарского народа. Вот поэтому сейчас на глазах оживает древний миф о Золотом веке. Честно говоря, никогда не видел на стадионах столько золота. Слышь, а я никогда не видела на подобных стадионах столько воды. Ну а сейчас новелла, которая называется «Казан». Она основана на самой известной легенде о происхождении названия города. И вот согласно этой легенде, колдун посоветовал булгарам основать город в том месте, где без огня будет кипеть зарытый в землю котел с водой. Вот отсюда и пошло название города, поскольку
котел, как на древнебулгарском, так и на современном татарском языках Казан. Но, ты знаешь, Дим, есть еще 15 версий о происхождении имени города. И лично вот мне, например, нравится научная гипотеза. Город назвали в честь реки Казанка, а по-татарски ее название звучит Казан-Елга. Ну, то есть река, которая пробивается сквозь землю. А мне вот что нравится. В Казани накануне открылся дворец бракосочетания. Очень красивый. Такой красивый, что самому захотелось жениться. И построен он, кстати, в форме казана. Кстати, вчера там зарегистрировали первые 27 пар в честь 27-й универсиады. Знаешь, мы вообще тут в Казани видели в эти дни очень много свадеб. А ты бы видел, что творится в деревне Универсиады. Это какая-то концентрация мощной молодежной энергии. Все знакомятся, общаются, уже влюбляются, по-моему. Так что, Дим, чувствую, после Универсиады в новом дворце бракосочетания будет полный аншлаг. Поэтому давай записывайся заранее. Ну, стал быть, запишусь. Ну, а Наш казан потихоньку поднимается вверх, и, кстати, весит он 800 килограммов. А летит, как невесомый воздушный шар. Потрясающе. Ну вот так и улетел Казан. Ну а следующий эпизод повествует об отношении татарского народа к своему прошлому, отношению невероятно бережному и почтительному. Этот эпизод называется «Шеджере». Шеджере – генеалогическое древо, 7 колен которого знает каждый уважающий себя татарский мужчина, ибо шеджере всегда составлялись мужчинами. Это мужская работа – хранить родословную своей семьи. Да, это настоящие семейные летописи. И с их помощью всегда можно оглянуться назад, почувствовать связь прошлого не только с настоящим, но и с будущим. Ну и сейчас прозвучит классическое стихотворение великого татарского поэта Габдуллы Тукая «Тухан-тель» «Родной язык». Стихотворение 1910 года. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам, ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм әнкәмне Ходам. Да, потрясающий, красивый язык. Я хотел бы быстро прочитать стихотворение в переводе на русский. Родной язык, святой язык отца и матери язык, как ты прекрасен. Целый мир в твоем богатстве я постиг. Качая колыбель, тебя мне в песне открывала мать. А сказки бабушки потом я научился понимать. Родной язык, с тобой смело шел я вдаль. Ты радость возвышал мою, ты просветлял мою печаль. Родной язык, с тобой вдвоем я в первый раз молю Творца. О Боже, мать мою прости, прости Молодец. меня, прости отца. Молодец, Дим. Вот следующий эпизод, вы видите его, называется он «Хасите». «Хасите» — это женская нагрудная перевесь, передаваемая по наследству от матери к дочери. И вот каждая новая хозяйка дополняла и украшала «Хасите» по своему вкусу. И эти украшения образуют тоже своего рода летопись, но уже по женской линии.
И созданная именно женскими руками, перевесь Хасите хранится в семье многие-многие годы и отражает женскую линию генеалогического древа. Причем каждый из 6 хасите, вы их скоро увидите, весит 260 килограммов. Роспись по ткани выполнена вручную, а среди ее создателей художники, внимание, Большого театра в Москве. Ну а на сцене хореографические коллективы, которые исполняют традиционный татарский заводной танец. Боже мой, как красиво и как талантливо. Ну а сейчас прямо перед нами возникнут стены Казанского Кремля и башня Сююмбике. И песня «Царица Сююн» прозвучит в исполнении известной татарской оперной певицы, выпускницы Венской консерватории Аиды Гарифуллиной. Птицею
Ну как красиво, Солистка Гарифуллина. Мариинского театра Аида Гарифуллина. The soloist of the Mariinsky Theatre, Aida Garifulina. Песню «Птица белая» специально для открытия универсиады написал композитор Игорь Крутой, аккомпанировал Государственный симфонический оркестр Татарстана, дирижер Александр Сладковский. Вот есть очень красивая легенда о падении Беляра, одного из крупнейших городов Булгарии. 40 белярских девушек построили на вершине горы крепость и долго обороняли ее от врагов. Когда крепость пала, девушки превратились в птиц и улетели. Красивая легенда из прозвучавшей песни перекликается. Ну а сейчас мы видим Казанский Кремль. Он известен во всем мире. Это настоящий символ Казани. Место с потрясающей уникальной энергетикой. Место, где гармонично сосуществуют православие и ислам. В Казанском Кремле рядом стоят мусульманская мечеть Кул-Шариф и православный Благовещенский собор. Многочисленные музеи соседствуют с органами государственной власти. И очень много туристов. Что и бросилось в глаза, жители Казани очень любят свой Кремль. Жемчужина Казанского Кремля, башня Сююмбике, она названа в честь царицы, от лица которой только что была исполнена такая красивая песня. Ну а башня Сююмбике относится к так называемым падающим, так как имеет заметный наклон, который составляет почти 2 метра. Но в отличие от Пизанской башни, Сююмбике не падает. А вот посмотрите, друзья, еще одна кульминация нашего представления. Работающие фонтаны, зрелище потрясающее. Но на самом деле невозможно оторвать глаз, но жалко, что сейчас не светит солнце. Вот, например, на площади танцующих фонтанов в Казани в солнечную погоду, как это было вчера и позавчера, над городом весь день висит гигантская радуга. Кстати, как я уже сказала, с погодой нам в эти дни везет, нет дождей, очень жарко, хорошо, люди гуляют по городу. И вы заметили, что на стадионе очень много воды, о которой мы уже говорили, именно в воздухе и в воде происходят главные события сегодняшнего шоу. Я бы сказал так, что это так красиво, что все слова кажутся лишними. Вы только посмотрите.